Я думаю, что к нам. Я будем сейчас радовать его. Скажу, что я не в костюме Бабы-Яги. А? А он не включен? Да, включен. Конечно, сейчас и будет история такая. А, еще нет. Мы продаем ЖК. Вы знаете, здесь, к сожалению, что-то видимо для частной собственности. То есть нам выйти там и делать то же самое? Да, то же самое. Буквально 2 минуты и все. А кто они-то? Дальше следует непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений.